Играю против Алексея, админ, и чувака у момент. Плюс у них там бот один. Вот они идут. Ставит обилку, разбил решетку, он либо выходит, либо он там на балконе. Ушел. Вот сейчас здесь будет. Еще один. Успели убежать. Так, я один против троих играю. Они мне тут ставят молнии, зажимают со всех сторон, я вообще пройти не могу. Вдвоем за охотников. Вся поляна вообще обстреляна. Вот где-то он с правой стороны. Вот тут. Где-то вот здесь. Ждет меня. Сейчас мы попробуем так запрыгнуть. Вот он. Я говорю. Еще один. Опа. Оба полегли. Он уже на балконе. Я уже знаю, что он там. 2 шага сделал, поднялся по лестнице. Ждет меня. Сейчас закинем. Так, а у меня хаешка закончилась. Один по дому идет. Вот он в доме. Вот он. Вот он. Идет там. Вот он. Это был Алексей. Надо навык змеи прокачать, чтобы у тебя обилка работала. Обилка есть у человека, когда ты полностью невидимый становишься, что там тоже надо эти кольца прокачивать. О, нежить есть, обилка. Нежить. Это надо почти. Он уже на балконе. Ушел. Вот здесь. Либо ждет меня, либо поднимается. Поставил этого. Поставил мираж, вот он. Ну, до 4-го, до 4-го. Идет. С правой стороны. Вот. Вдвоем загасили меня. Ждем, тут может кто-то придет. Навык змеи просто точнее один раз. Или туда ушел. Выбери меню навык. Идет. Ну, там по дальней. Прошел к нам на базу. Навыки. Там змеи должны быть. Это скорее всего бот. Вон. Да, это бот был, потому что парень так далеко не заходит. Против меня. Пока что. Вот. Один на балконе, один в доме вот здесь идет. Вот он. Алексей там был. Обойдем его. Где-то вот он меня ждет. Так, это мираж. Вон он, где они. Сейчас мы его вот здесь подкараулим.
Фух. It's time to choose. Окей, выдвигаем. Один идет вот здесь по низу. Это бот был. Один на балконе. Либо сейчас мы проверим гранатки. Кидаю гранату. Нет, куда-то отошло. Блять, они голые. Так, разбил решетку, значит он. Все, загасили. Базара нет. Так. Прикупим здоровье. Вот он где-то, либо тут, либо на балконе. Сейчас гранаткой проверим. Кидаю гранату. Нет. Вот. Вот он. Так, он восстановился. Так, это... Ух ты! Проблема в том, что ты тебе ник не поменял. Просто не играет. Кого-то могут банить за цепи, и ты будешь играть за это. Их надо было менять. Привязка к нику идет. Вот он где-то здесь слева. Вот тут где-то. Поставил ловушку. Так. Ставим бомбу. Бомба активирована. Так, возьми это последнее, вот, где стреляющая волна, такие ХП добавляют, и проклятие. Ну, и так. Те первые два навыка гораздо важнее, чем змеи. Змеи это так, добавка ХП. Это, ну, не самый главный навык. Хотя надо, чтобы ХП к вам прибавлял каждую секунду. Вот, первый навык. И второй навык, это он... Он уже на балконе был. Отошел. Еще раз на балконе. Ну, я Вот он. А третий это так, подарок. Так, Алексей где-то вот здесь ходит. Сейчас мы его попробуем обойти. Вот. Бежим в обход. Сейчас с этой стороны. Еще раз. Он ушел направо. Где-то там спрятался. Змеиную, там, змеиную защиту или что-то такое. Змеи не трогай. Идет здесь с левой стороны. Террористы победили. Ага.
Попробуем через балкончик прорваться. Вот слева он уже здесь. Еще разочек. Попробуем прорваться. Кидаю гранату. Кидаю гранату. Так. Алексей. Идет вон там. Вот. Террорист. Идет. Спецназовцы победили. Идут. Он встал там. Делает шаги неуверенные. Вот он, спокойно. Давай, давай. Нет, пошел назад. Сейчас мы вот здесь. Идет. Сейчас выйдет. Я через дом мотанусь. Там прошел уже. Купил, выходит с базы, идет вот там вот. Вот здесь проходит. Встал. Идет. Вот прям подо мной. Где-то вот здесь стоит. Вот. Идет. Нет, ушел туда направо. Спецназовцы победили. Так, ну что? Один прошел. Ушел на бомбплейс. Это, наверное, с бомбы кто-то. Угу. Вот тут где-то у нас кто-то. Вот он. Вот он, вот он, вот он. Террористы победили. Алексей меня подкараулил. 4, 3, 2, 1. It's time to choose. Ну чё, даст два, выбора особо нет.